скажите, пожалуйста, что с пожарами на данный момент? Все под контролем. Но Все контролируем. почему тогда все в дыму, Анатолий? Шишки. Дым дают шишки. У нас тут шишки дымятся. Вот и все. А в остальном все в полной безопасности. Никакой паники нет. Коля, второй шланг тащи быстрее! Абсолютно все граждане находятся в безопасности. В случае чего мы обеспечим безопасностью любого гражданина. Выноси! Быстрее! Сестру мэра забыли! Анатолий, но нам сообщают, что дым от пожара уже видно из космоса. Это все чушь. Дело в том, что так совпало. Сейчас сезон шашлыков. Западные провокаторы